я бы не был здесь перед вами, не говорил бы перед вами, не выступал бы перед вами, если бы не было доктора Тири Дюпюзеля. Э, Фрёкин "Приключения", компания отца и сына однажды началась в Брюсселе на мероприятии, которое было организовано для нас доктором Тири Дюпюзелем. А для того, чтобы мы Фрогги Маус представили бельгийским ортодонтам, и мы увидели не только успех, но и большой интерес. И мы решили, запуститься, отправиться в это приключение. Бельгия, в принципе, профессионально ориентированная страна, если говорить о профессиональном, сообществе. И Тьерри Дегустер является, не только лидером мнения и возглавляет ряд, профессиональных ассоциаций, является президентом, либо основателем. И он нам расскажет о простом решении сложной сложной задачи. Так, огромное спасибо за это сравнение. Э, и вы рассказали, да, о нашем опыте использования, активности использования, а, и функционального инструмента. И моя практика действительно, клиника помогла мне работать, с пациентами в возрасте 8 лет с первого посещения. Но тем не менее, может сохраняться открытый прикус. Это достаточно серьезная проблема, поэтому, можно по-новому несколько использовать этот аппарат. И, как можно провести реабилитацию посредством переучивания языка, используя, Froggy Mouth. Мы можем повысить эффективность, если сравнивать, с ортофонетическими обычными системами. А когда к нам приходят пациенты в 7-8-летнем возрасте, мы знаем, что есть как раз развитие по трансверсали, а, а, и развитие верхней челюсти, расширение верхней челюсти. И, это вполне, обычная ситуация и для пациентов в этом возрасте. И я, включаю функциональное развитие для того, чтобы увеличить, функциональный объем верхней челюсти, для того, чтобы обеспечить носовое дыхание последующее и обеспечить, профилактику апноэ сна, храпа как начального, этапа. И мы проводим реабилитацию верхней челюсти в первую очередь и, с помощью фрогназ. А, Переучить язык, и научить пациентов правильному глотанию и носовому дыханию возможно за счет увеличения, верхней челюсти по трансверсали, да, за счет расширения верхней челюсти. Froggy Mouth я использую, в сочетании с несъемной аппаратурой или с инлайнером. При, первом, подклассе второго класса соотношения челюстей, если у нас выраженная сагитальная щель, детям бывает, сложно глотать, и в то же самое время, а, переучивание языка, поскольку язык как раз находится в проекции этого глубокого прикуса, а, соответственно, он или она, ребенок как бы выбрасывает язык при таком глубоком прикусе. Поэтому очень важно, научить ребенка правильно глотать, избавившись от инфантильного глотания, и также, восстанавливая правильное соотношение и развитие верхней челюсти, ам, проводится за счет функциональной терапии. Вы видите, как это влияет. Мы расширяем верхнюю челюсть и постепенно вводим фроги. Перед вторым этапом лечения через пару лет мы, фиксируем несъемную аппаратуру, но перед этим мы должны провести
повторно-функциональную реабилитацию Прогемаус. Во втором клиническом случае использовался аппарат для а, быстрого расширения нерва, и в последующем мы используем другие силовые и фрогемаут для того, чтобы добиться нормального соотношения челюстей. В третьем случае больше скелетная тенденция к третьему классу соотношения челюстей, и мы используем аппаратуру стиловую и фрогемаут. И это обязательное условие, по крайней мере для меня, чтобы глотание было, чтобы глотание осуществлялось правильно, и нам необходимо удерживать полученное пространство. В верхней челюсти мы добиваемся баланса между центростремительными силами и силами от центра к периферии. Соответственно, это способствует носовому дыханию. И язык является как бы мотором, двигателем развития верхней челюсти, и его положение и низкое положение и заднее положение может привести к развитию апноэ, обструктивного апноэ сна, либо и гипердивергенции скелета. Например, это создает гамнию, развиваются аденоиды, да, миопатия, и это такой замкнутый круг, и пациенты с гипертонией. Ам, исследование такое каноническое, которое было описано Харвардом, а, он а, заглушки устанавливал в ноздри обезьянок, и таким образом он оценил важность носового дыхания и недостаток а, ротового дыхания. Это приводит к деформации скелетной, также к прокладыванию языка, к перемещению языка. Соответственно, возникает открытый привкус в переднем отделе. И если происходит дефицит боковых отделов, поддержки боковых отделов, то, соответственно, происходит сужение верхней челюсти, сужение неба, и анатомически невозможно перейти к взрослому типу глотания от инфантильного. А, и суженное небо, соответственно, а, тяжело будет развить привычку правильного глотания, и у нас наблюдается низкое положение языка, глубокий прикус, опять-таки второе дыхание. Это такой замкнутый круг патологии. С точки зрения методик функциональной терапии я использую упражнения, которые разработал лишь 2 раза в день пациент по глоточку воду, бывает цикл. Бывает цикл, да, вы оцениваете, как располагается эта система, которая бывает эффективна, но требует определенной мотивации для того, чтобы развить привычку. И вторая — это ортофониация, требуется проводить под наблюдением упражнений. И даже личные взаимоотношения, которые выстраиваются с клиницистом, имеют значение. Это может быть эффективно, да. Если, например, мы работаем с инвалидами, то требуется, конечно, коучинг. Да, но нам помогает программа очень здорово. Во-первых, разбивать вот эту стороны губ запечатали, зачем мы не требуем никаких особых усилий от пациента, не получаем фотоантическое
лечения. И пациенты ежедневно могут тренироваться и, работать постоянно. И эффективность Froggy Mouse, а, достаточно высока. И это система, которая работает очень эффективно. В ортодонте и, с чем бывает сложно справляться, это, конечно, хирургическая, ам, несостоятельность. Это есть и в ортогнатической хирургии, и в принципе в пластической хирургии, когда наблюдается рецидив. Я буквально несколько недель назад был на конгрессе, когда после хирургического вмешательства произошел рецидив глубокого прикуса. И, соответственно, данный пациент был направлен ко мне коллегой, и мы видим, что, а, места недостаточно, открытый прикус, ротовое дыхание, и даже хирургическое вмешательство здесь не смогло справиться с решением проблемы. Лечение, простите, прошло хорошо, но после, а, того, как были сняты брекеты, опять открывается прикус. И я думаю, может быть, из-за языка, который опять оказывает давление, и пациентка не носила никаких ретейнеров, и, вот такой рецидив мы наблюдаем, и это очень важная проблема. А И мы должны снова начать ортодонтическое лечение, опять-таки элайнерами в этом случае, и устранить вот такое перемещение открытой пресс. Какое может быть решение, а, открытого прикуса ортодонтическими методами? Есть, терапевтические методы, то есть либо, мы механически будем закрывать, открытый прикус с эластичными тягами, но опять-таки, если мы не, устраним дисфункцию, именно функциональную проблему, то мы не решим, ситуацию с постоянным релапсом, с постоянным, рецидивированием ситуации. Это может также излишняя механическая сила может привести к резорбциям, корней. Можно закрыть, открытый прикус за счет функциональной терапии. И в настоящий момент мы используем Froggy Mouth. И таким образом мы убираем в переднем отделе открытый прикус, и, очень часто приходится идти на френэктомию уздечки, языка. Есть еще и третий путь — это элайнеры в качестве терапевтического инструмента. Да, это пассивное закрытие открытого прикуса, потому что у элайнеров есть преимущество. Они защищают зубы от языка, потому что если нет контакта, языка с зубами, поскольку он, обладает, пластичностью, то, соответственно, есть такая агрессия, можно сказать. И вот такой эффект интрузии маляров при ношении капа, либо ретейнера. И вот такая генерализованная ситуация. А, Пациент носил элайнеры, то есть сначала мы думали, что это будет, недостатком, но на самом деле это преимущество, потому что мы смогли устранить открытый прикус. Лечение было
введено и в этом случае. Открытый прикус мы устранили, и, в этом и преимущество элайнеров по сравнению с устранением открытого прикуса другими, несъемными аппаратами. В заключение могу сказать, что, а, в ортодонтии есть, такое, понятие, как, усиление одной методикой другой методики. То есть одна методика уходит, на задний план, может показаться, но это не совсем так. Я не соглашусь с этим. Э, на самом деле есть уникальные случаи, и, Froggy Mouth — это, удивительный инструмент, очень ценный инструмент. И, а, опять-таки, проблемы с жеванием, с неправильным глотанием можно решить и развить верхнюю челюсть, по трансверсали, да, расширить ее. Мне кажется, Froggy Mouth является прекрасным инструментом, в моем арсенале и ежедневно использую у каждого пациента. Огромное спасибо Терри Костелл за великолепную лекцию. К сожалению, Терри, не смог к нам, присоединиться в